Над Кремлем не гаснут звезды. Путин никогда не спит. Все, теперь спасаться поздно. Кремль вас поработит. Красный зверь расправил спину. Жив диктаторский режим. Негодует Украина. Но зато ликует Крым, что пошел на референдум под прицелами АК. 95% с пистолетом у виска. Пишет западная пресса. Это путинские бесы рушат целостность страны. Это козни сатаны. Этот Путин ваш тиран. Это все кремлевский план. Это маленький шажок. Зверь готовит свой прыжок. Если дальше так пойдет, зверь Латвию сожрет, вытирая жадный рот остатками латвийских шпрот. И прокатится по странам крик растерзанной Литвы. Губернатор Ватикана будет родом из Москвы. В Польшу зверь зайдет, в итоге от нее оставит шиш. А потом он свои ноги вытрет прямо о Париж. После, замахнувшись левой, выбьет зубы королеве. Позабавившись чуток, красный путинский бульдог снова двинет на Берлин. Это ладно, черт бы с ним. Но потом же Вашингтон он своим огромным ртом проглотит, выплюнет, и вот демократия оплот уничтожен, вуаля. Это происки Кремля. Это заговор кремлевский. От него спасенья нет. На флаге полосато-звездном будет Путина портрет. Красный зверь навис угрозой. Он орла поработит. Над Кремлем не гаснут звезды. Путин никогда не спит.